Привет, мои дорогие! Настало время очередного лайфхака. Недавно была такая проблема при включении обдува, печки, кондиционера, неважно. Шел характерный свист. Не знал, что делать. Менять печку или машину. Пока не залез в бардачок. И не поглядел салонный фильтр. Вот тут он. Все. Вот здесь находится салонный фильтр. Снимаем крышку. Вот он, родной. И вот так вот я его достал. Чуть-чуть потрусил, побил. Так, нормально. И все, и поставил на место. После этого у меня свист из печки перестал. Просто бывает при смене фильтра он становится немного неровно. Получается эффект сквозняка, что ли. И печка свистит. Сейчас мы его закроем. Попасть в пазики. Сейчас заведем, проверим. Включаем обдув. Все. Свиста нету. В большинстве случаев, наверное, процентов 90, проблема кроется все-таки в салонном фильтре. Поэтому, если у вас свист идет из печки, попробуйте его постучать, потрусить, поменять местами его, не знаю, переставить его вверх ногами. В большинстве случаев помогает. Все, всем спасибо.